Отчего так в России березы шумят? Отчего белоствольные все понимают? У дорог, прислонившись по ветру, стоят и листву так печально кидают. Я пойду по дороге простору, я рад. Может, это лишь все, что я в жизни узнаю. Отчего так печальные листья летят под рубахою, душу лаская. Здравствуйте, меня зовут Максим Сергеевич. Вы теперь понимаете, что Максим Сергеевич, вы герой города Якутска. Почему? Ну, наверное, не знаю, почему еще пока. Не знаете почему? Потому что вы только что очистили город Якутск от грязи. Честно. Молодец! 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 Потому что когда я проанализировал статистику исполнения поручений именно в части года благоустройства, я понял, что многие наши структуры относятся к этому как к простому обычному году, когда должен исполниться, может быть, более повышенный план по жилищно-коммунальному хозяйству, но не более того. Так? И это абсолютно не так. Мы должны через год благоустройства на самом деле поменять и самосознание в целом нашего общества городского, с тем, чтобы мы понимали, что мы живем, город – это наш общий дом. И, естественно, мусорить в нем, гадить в нем, нельзя. Есть нормы благоустройства, и мы их все должны соблюдать. Мы должны сделать так, чтобы город наш был чище, красивее, начиная от простого горожанина, заканчивая мэром города Якутска. Конечно, ответственность вот тех людей, которые сегодня пришли здесь работают, она гораздо выше. Почему? Потому что именно они являются руководителями управ, руководителями муниципальных предприятий, учреждений, людьми, на которых возложена обязанность исполнить план мероприятий. Именно и в конечном итоге поднять на более такой высокий уровень не только благоустройство города, а в целом, еще раз говорю, поменять менталитет, поменять культуру нашего населения, по крайней мере, дать толчок к этому. Но я в наших горожан верю, я вижу, что с каждым годом общество меняется. За последний год, по-моему, такие очень хорошие сдвиги пошли. И я уверен, что в скором времени как раз люди сами начнут контролировать сами себя все. Будущее нашей страны – это и есть молодежь. И мы вместе собрались, чтобы убраться на
маленьком, ну, такой маленькой территории, чтобы показать всем остальным, как это важно. И что нужно все вместе собраться, сплотиться и убраться, сделать доброе. Ведь чистота не только на улицах, где-то в лесах, а в наших помыслах и действиях. Вообще мы все хотим, да, в том числе журналисты, конечно, как все горожане, хотим жить в чистом зеленом городе. И, конечно, чтобы и пригород у нас был чистым, да. И мы вообще вот сегодня вышли всей семьей, то есть со мной здесь и муж, и мой ребенок. Прежде чем кого-то что-то просить, мне требовать правильное поведение, там еще, ну, какую лучшую сторону, да, ты должен сам себя сначала привести в порядок, чтобы тебе не сказал, ты себя сначала приведи, а потом будешь учить других. Поэтому я всегда приветствую вот такие вот, когда примеры мы показываем молодежи своими поведениями, своими деяниями. Я как житель города за чистоту и благоустройство нашего города, как и наш театр. И подрастающему поколению этому надо прививать, скажем так. Поэтому у нас сегодня в этой акции принимают участие начинающие модели нашего театра. Как бы наш клуб всегда за такие акции, как бы всегда, если нас попросят, мы в любое время можем нашему любимому городу помочь, чтобы он стал чище. И как бы тоже призываем всех людей, всю молодежь, чтобы она тоже принимала активное участие в этом. Поддерживая акцию «Личный пример», сегодня все руководители социального блока и органов опеки, органов соцзащиты, все здесь сегодня проводим небольшую акцию, тоже «Личный пример», вместе с ребятами, которые занимаются в детском лагере Дворца детского творчества «Фантазия». Мы все хотим жить в городе, где чисто, красиво, поэтому я предлагаю вам тоже участвовать в этом проекте и внести свой личный вклад. Конечно, мы считаем, что так должен действовать каждый, внести вклад не только в год окружающей среды, не только когда проводятся акции, а всегда, наверное, и повсеместно. Личный пример! Студенты показали себя с хорошей стороны, убирались очень
хорошо, можно сказать, проявили инициативу, все добросовестно убирались, потому что так как живут в городе Якутске, хотят благополучия, чтобы наш город был красивым, во-первых, во-вторых, развивался, ну и они сами здесь живут. Личный привет! Если бы мы не вышли, наверное, никто бы здесь и не убрал этот мусор. А своим личным примером мы все-таки хотим показать, чтобы люди тоже присоединились к данной акции. Это хорошая акция, в ней нет ничего от популизма, потому что все любят рассуждать на тему, как надо любить свой город, как надо быть, чтобы он был чище. И когда доходит дело до того, чтобы взять и почистить его немножко, все оказываются слишком заняты или ждут, когда поступит разнарядка на очередную чистую пятницу или на субботник, и все побегут убирать. А здесь по своему почину, добровольно, без какого понуждения сверху. Хорошая акция. Чистый город начинается с нас. Личный привет! Объединяйтесь на oneclick.ekt.ru. Ты современный человек. Ты живешь в большом городе. Таких, как ты, десятки, сотни и даже тысячи. Но всех вас объединяет одно – желание участвовать в судьбе своего города, делиться свежими мыслями и идеями, а также устранять волнующие проблемы, которые подстерегают тебя на каждом шагу. И все это возможно осуществить всего одним кликом. Портал oneclick.ekt.ru открывает для тебя множество вариантов решения вопросов. Один клик на раздел «Мониторинг проблем», и ты в режиме онлайн сможешь отследить текущую ситуацию в городе. Раздел «Эксплуатация города» позволит тебе узнать самую разную информацию о жизни в городе, задать свой вопрос или дать полезный совет. А также одним нажатием на кнопку «Сообщить о проблеме» ты сможешь быстро и просто поделиться с другими волнующими тебя темами. Будь в курсе того, что происходит в твоем городе. Будь на одной волне с кликерами. Решай проблемы одним кликом. Городской портал OneClick Якутск – инструмент для прямого взаимодействия граждан, чиновников, общественных организаций и муниципальных служб. Он создан для улучшения города, создания и реализации новых идей, контроля эффективности проведения самых разных работ в Якутске с помощью современных технологий. Презентация проекта OneClick Якутск состоялась этим летом на молодежном форуме Саха-Селигер. В презентации принял участие глава города Якутска Айсен Николаев. Хочу что сказать. Когда 3 месяца назад мы начинали этот проект, конечно, было определенное непонимание, определенное, может, даже сопротивление, потому что чиновнику в любом случае, конечно, не очень нравится, когда его работу контролирует не только там власть, например, да, и вышестоящая, а еще и непосредственно сами горожане. Но после пары разговоров
все поняли. И сейчас, на самом деле, вот статистика исполнения вот по OneClick примерно такая, что 60-70% это вот тех обращений, которые были именно по несанкционированным свалкам, они исполнены. Остальные в работе. Потому что, есть обращения по таким объектам, которые один голова управы, там одно маленькое предприятие не может решить. Там, с советских времен, как пишешь, если есть проблемы, но по ним работают. Поэтому я уверен в том, что, конечно, будут трудности, но мы их обязательно перемолим, переломим, и в итоге все должно получиться. Что касается портала OneClick ИКТ, по работе с жалобами, которые горожане обращаются на этот портал, так, мы уже у себя в администрации их узаконили. То есть у меня есть специальное распоряжение главы города о работе именно с обращением горожан в этот портал. Соответственно, там алгоритм уже всего этого дела прописан. И нормативная правовая база у нас сейчас по городу практически на сегодняшний день решена. Наш портал стартовал в мае этого года, вот уже почти полгода прошло, как ведет деятельность этот интернет-портал. Он создан по инициативе, личной инициативе главы города Якутска Арсения Сергеевича Николаева. Он является таким онлайн-инструментом взаимодействия органов городских служб, самое главное, окружной администрации города Якутска и жителей. Создан для оперативного решения, учета мнения горожан, и вообще для преобразования нашего родного города. Он работает по уникальному принципу краудсорсинг, что означает это решение любой проблемы с привлечением общественности и органов власти. Сейчас у нас работает 3 сервиса. Это мониторинг проблем, эксплуатация города и рейтинг управляющих компаний. Всеми уже себя зарекомендовавшие и полюбившиеся это мониторинг проблем. Это некая, кто-то в народе называет ее жалобной книгой. Но действительно, там можно оставить любой запрос, любой вопрос волнующий. Да? Это будут, например, дороги. Они, конечно, тоже лидируют наряду с мусором. Да? В отопительный сезон осенью горожан волновал подключение к отоплению, качество воды, вообще отсутствие воды, даже плохие соседи, бывает такое. И в том числе бродячие собаки, любое все, что касается жизни в городе и устранения данной проблемы. После того, как человек зарегистрировал или анонимно, также он может анонимно оставить свое заявление. И сразу же в краткие сроки, в течение 3 дней, отправляется ответ заявителю, кто, когда, в какие сроки и каким образом устранит данные проблемы и вообще решит данный вопрос. Сегодня на данный момент у нас 941 проблема зарегистрирована и опубликована на сайте. Из них 58% уже решено, 29% находятся в работе и только всего лишь 13% находятся пока на рассмотрении и остаются открытыми. За нашу деятельность у портала появились свои активные пользователи, мы их называем кликеры.
самый первостепенный будет в феврале запущен, это публичные слушания. Это тот инструмент взаимодействия, когда будут выноситься планы окружной администрации, либо в том числе касающиеся градостроительной политики, и жители могут вносить свое мнение посредством данного сервиса в режиме онлайн. Вот, и руководство города уже будет принимать мнение жителей. Ну, через OneClick мы бы хотели, наоборот, довести то, что у нас разрабатываются проекты планировки территории. Очень у нас большая информация идет по строящимся объектам, жилым объектам, видим, социальным объектам. Вообще у нас что творится в области градостроительной деятельности, какие объекты строятся и что планируется, мы вот хотели бы именно довести через OneClick. Ну и самое главное, мы бы хотели узнать мнение жителей, во-первых. Вот это самая главная наша цель. Мы, архитекторы, считаем, что вот такие инструменты, которые позволяют людям участвовать в развитии города, в принятии каких-то решений управленческих, это очень важная вещь и очень нужная сегодня. Все-таки то, что у нас город Якутск имеет такой портал, сегодня дает людям возможность участвовать во всем, начиная там, не знаю, с вопросов размещения социальных объектов, детских садов, школ, жилых объектов. И, конечно же, здесь речь идет больше о комфортной среде. То есть люди могут принимать участие по вопросам наиболее постановки приоритетных задач. Что сегодня нам, обществу, нужно для того, чтобы мы могли себя чувствовать хорошо в нашем городе. Давайте посмотрим, как работает проект OneClick Якутск. Вошли на сайт через Яндекс, видим меню, мониторинг проблем, эксплуатация города и рейтинги управляющих компаний. На карте мы видим привязанные проблемы. Можно кликнуть на кружок синий и посмотреть, какие проблемы есть в данной области. То есть вот видим несанкционированные гаражи, отсутствие электроосвещения, слив жидких отходов, нет уборки территорий. Можно зайти и ознакомиться с тем, чем живет ваш дом, ваш район. Если кликнуть на проблему, то мы зайдем в описание проблемы, можем оставить свой комментарий. Еще один раздел – рейтинг управляющих компаний. Можно найти свою управляющую компанию по улицу и номеру дома. Давайте попробуем сообщить о проблеме. Меня волнует то, что возле моего дома нет мусорки. Вот мы описали проблему, набрали адрес и отметим на карте. То есть тут автоматически прикрепляется дом по адресу к карте, и нам должны ответить в течение 3 дней. Портал OneClick Якутск ждет ваших кликов. Регистрируйтесь, инициируйте проблемы. Давайте вместе сделаем город лучше. Желание участвовать в судьбе своего города? Одним нажатием на кнопку «Сообщить о проблеме» ты сможешь быстро и просто поделиться с другими волнующими тебя темами. Будь на одной волне с кликерами. Решай проблемы одним кликом.